Так, погрызем сегодня с вами мокрый мел. Это у нас получается пока не напудренные, сухие сорта. Это у нас щербет. Это у нас храповский. Так, и это у нас классик. Давайте вот этот вот твердый, эти два более мягких мелочка. Сейчас намочу. И мы с вами продолжим. Вообще не шипит жемчуг. О, зашипел. Wet chalk. Pearl. Супер жирный, кремовый. Вкус подвальности, вкус немножко сырости и сливочности. Он как глиномел. Он сейчас вот весь такой гладенький, видите? Давайте еще один кусочек. Такой скользкий он. До сих пор пузырится.
Щербет максимально жирный, когда мокрый. Так, это у нас классик. Пыльный. Вкус мокрого асфальта. Пришлось выйти на балкон. Храповский мы кусочек уменьшим. Ждем, пока шипит. Небольшой кусочек храповского сухого. Влажный. Вкус из звездки, либо вкус печки.